сыграло того, что ранее удаление. До этого, я считаю, игра была у нас под контролем, моменты были переигрывали. Но это футбол, нужно пережить. Я ни в коем мере не хочу на кого-то сваливать вину, я имею в виду судьи и все другое. В любой ситуации, я считаю, оставаясь даже в меньшинстве, нужно держать удар, нужно выполнять то, что говорится на установке. Ну и плюс я думаю, курьезный гол первый, это, конечно тоже немало его сыграл. Может быть, если бы не пропустили, то было бы все по-другому. А так, проиграли по игре. Счет по игре, я считаю, могли и больше пропустить. Потому что команда «Металлург» считаю достаточно хорошая команда. То, что я и говорил, хорошие исполнители, быстренькие все, техничные. Поэтому даже на одного человека меньше играть очень сложно было против этой команды. Спасибо. Ребята, есть вопросы? Давай. Николаевич, вопрос по стандартным положениям. Ну, почему складывается такое ощущение, что игроки подают ну, однотипные, просто-напросто бездомно? Ну, начнем с того, что стандарты были у нас, начались уже, когда в меньшинстве остались. Чуть-чуть по-другому по хотели играть эти стандарты. Мы досконально изучили нашего соперника. Это команда, которая обороняется в смешанном таком режиме. То есть есть команды, которые зонально при стандартах обороняются. Есть команды, которые один в один, как мы. Но эта команда, если вы внимательно смотрели, обороняется. Четыре зоны строят на линии Владовской. Все остальные разбирают остальных игроков. Практически вся команда обороняется, 10 человек. Поэтому у нас были мысли по розыгрышу, все, но до этого дела не дошло. Поэтому может быть. Хуже, я вам скажу, даже не наши стандарты, а что нам вторую игру подряд опять забиваются стандарты второй мяч вот Чечен забил. Игроки играют в 1 один, Но, к сожалению, из таких эти мячи забивают. Ну, где-то может уверенность пропала, где-то может нужно некоторым ребятам уже отдохнуть и поставить других ребят в состав. Может быть, вот, я, допустим, ничего не мог сказать против того, что вот, Ваньку поставил Петрика. Ну, вот, я считаю, не, не испугался, по крайней мере, сражался старался. Чем больше таких будет у нас футболистов, я думаю, тем больше будет позитива. Ребята, еще есть вопросы? Дарин. Два вопроса. Не было ли желания заменить вратаря? И второй вопрос. Не разочаровал ли вас сегодня Кульчина? Ну, по вы знаете, сложный вопрос. Я считаю, мы все с вами... Я надеюсь, что вы тоже следили не только за чемпионатом Украины, а за чемпионатом на я тоже не хочу конечно, к этому обращаться. Вот у того же Арсена была праздничная игра, можно сказать, тысячная игра в премьер-лиге Англии. Но, тем не менее, команда тоже его разочаровала. Еще больше, чем мы, я думаю, 6-0. Поэтому бывают такие дни, бывают такие дни, которые просто... Вот сегодня, я считаю, это тот день для моей команды, для нашей команды, что это... Как знаете, как говорят, не ну, сошли звезды, или как еще это можно, избутить болт. Ну все, было против. Ну, ничего страшного, главное это пережить еще. Сильный человек тот, кто умеет, падая на колени, умеет с них встать. Я надеюсь, что все-таки донесу это своим ребятам и они смогут все исправить. Просто обидно, что действительно сначала вроде бы первая игра показывает неплохую игру, тоже выпускаем победу, хотя опять же была игра такая равная с той же Полтавой, а дома по началу игры у меня вообще сомнений не было, до удаления, что что-то может произойти. Но так случается, так бывает, ничего страшного. Ну а по Сантине он все-таки вратарь, и, я думаю те же вратари с большими именами делают точно так же ошибки, как и он, поэтому взять и психологически это его надо заметить. Я считаю, ничего страшного, наоборот, он получил удар, я думаю, он очень сильный футболист и профессионал сможет выйти из этой ситуации. А второй Баск... вопрос к Димке Хамчановскому. Ну, я думаю, ему сейчас немножко тоже тяжелее становится с каждой игрой, в том плане, что лежит большой груз все-таки. Вроде бы он сборник нашей Национальную сборную вызывается постоянно, хотя очень мало там играет, практически не играет. Где-то, может быть, ему надо тоже чуть-чуть охладить свой пыл и подходить к играм, к играм более спокойней. Может быть, где-то лишний перенастрой. Хотя, опять же, скажу, что до удаления было все нормально. И был момент у него, и все, а потом, конечно, даже некого не выделить. Все ошибались все как-то робко, но я еще раз скажу, это заслуга нашего соперника, команда «Металлург» Донецк, я считаю, это очень хорошая команда, команда, которая умеет контролировать мяч, умеет играть в большинстве, и они это доказали. Саша, пожалуйста. Юрий Николаевич уже частично как бы ответил, хотел спросить, что вот именно с металлургом много товарищеских матчей, белых пятен как бы в изучении друг друга нету. Ну почему сегодня все-таки такой крупный счет? Я еще раз повторюсь, крупный счет из-за того, что где-то не сложилось у нас, я же говорю. Не хочу не ни обсуждать ничего. Но мы остались в меньшинстве. Где-то, наверное, все-таки плюс вроде бы изучили команду, я еще раз повторюсь, два первых мяча ну, совсем не нужно. Если бы мы ушли на перерыв при счете 0-0, я думаю, что где-то все-таки... Психологически был бы наоборот, психологически сильнее были бы мы. А так все-таки 2-0 после первого тайма, хотя в перерыве поговорили, все настроились. Видите, сложно, сложно объяснить. Я надеюсь, что поработаем. Сейчас тем более мы пропускаем тур. Следующая игра опять дома, две подряд игры. Будем настраиваться на эти игры, готовиться, чтобы больше не повторять эти ошибки. Финальный вопрос. Ну, такой, конечно, соперник действительно играл. В общем, Хорошо запланировал мяч. Тут надо отдать долго заслуга футболистов Донецки. Но я не увидел лидера нашей команды в такой тяжелый момент. А действительно момент был тяжелый, особенно после двух голов. Но кто бы взял на себя какую-то инициативу, это просто как замечание. Такое. И вопрос у меня заключается в том, пробуете ли вы что-то для оздоровления игры в нападении, например, Бутковского того же, которого вы делали? Ну, конечно, будем давать шанс. Но я, во-первых, по первому вопросу я с вами согласен. Как ни странно, но оказалось действительно, что не было у нас лидера. Но я опять повторюсь, до удаления, это лично мое мнение, оно может быть объективное, субъективное, мы играли намного лучше. И команда «Металлург» при всей их прекрасной игре ничего не показали. После удаления я согласен, что не нашлось, значит, есть над чем работать, будем разговаривать с Сейчас по горячим следам мне не хочется никого осуждать, никого разбирать, потому что это сложно. Нужно, чтобы все-таки прошли, спокойно сесть еще раз, пересмотреть игру и сделать выводы. По Будковскому я говорил и буду говорить, вот у нас тоже немножко не повезло, вроде бы Мариновский первую игру сыграл хорошо, но ну, несчастный случай дома заработал ожог, на себя чашку чая вылил, там такой ожог, что... Хотя он собирался играть, но глядя на ту раму, которую я видел, я не стал рисковать, потому что это игра, любое падение, любое это самое, не дай бог, какое-то занести туда инфекцию, это еще хуже будет, тем более молодой парень, лучше одну игру пусть пропустит и будем готовить дальше, чем потом, как у нас с Малышем получилось, промолчал на сборах, что дернул переднюю, доиграл до конца, а потом два месяца, вот сейчас Ровно два месяца он лечится. Поэтому я понимаю их стремление молодежи. Нужно к этому относиться с более холодной головой и правильно относиться, чтобы потом не лечиться по два месяца. А лучше сойти раньше и через неделю уже стать строй. Вот Такой мой будет вот ответ. Спасибо большое. Спасибо, Игорь. спасибо, спасибо.